А, дайте Я, <AUL1> Я вас не CORECA, Значит, в 1998 году примерно по решению Америка неприбыльные организации которые не платили налог на прибыль, налог на землю не было никаких налогов вообще, кроме схода платы, были сделаны прибыльными организациями. Цель это зарабатывание денег. То есть наша собственность на нас начала зарабатывать деньги. В чем суть проблемы, которая сейчас существует? Нам хотят спихнуть вам старый дом, чтобы вы занимались ремонтом. Но это задача. Не только вашей, но и державы, потому что мы платим налоги, а налоги являются нашей собственностью, так как же, как же, же держава. Что я предлагаю? Я вам предлагаю сделать место самоправления, которое, которое работает во всех странах мира, но не работает только у нас. Мы организуем домовые, домовые комитеты, мы организуем микрорайонный комитет, который финансируется, имеет право на бюджет для города, он имеет право на ваши комитеты. Мы с вами за наши деньги, которые бюджетные деньги, ремонтируем наши дома. Мы э, вместе с вами. Контролируем землю, как мы вручные, Время забирает. я же хочу это а что, что? Это? А я что? не нашего а дома. Время остановилось. Я пытаюсь вам рассказать, что есть другие формы управления. О том, что...

Если я сгибать, не сгибаться, в квартиру буду Которая пройдет государственную регистрацию, получит логи ДРГУ. И представитель, это председатель правления. Органы управления будут ваши же интересы представлять. Перед директором, перед директором. Вы поняли о чем я? Кроте да не дают права выбора, вам даже не дают послушать. У кого дома есть интернет, мы готовы поделиться, дома все сами изучите и потом но ну мы видим, что люди ничего не знают бюллетни вам раздали раньше, чем имели право на это послушай с вами можно где мы этот сын? тебя? привет yeah. ну там вот давай с, с такой собратной стороны там и группа в территориальной громаде напрямую там есть территориальная громада? А, да yeah. Видите эту бумажку, не надо переписывать. Я не юрист, может быть, не А как же можно давать оценку, если ты юрист? Я не юрист, я не знаю, что в какую вас пропасть ведут? Если ты не юрист, пришел? Какую вас пропасть ведут? Вот ты такой?

Расскажите, что вы голова ОСН. Расскажите, какую роль имеет ОСН. Я же к вам подошла, она сегодня не разговаривает. Он уже нам сказал, что государство наши кредиты будет гасить. На какого депутата вы работаете, скажите? А куда вы идете? А куда вы полиция? Вольная. Уважаемая полиция. Державної люд. да. людина, яка постраждала. Ви її викинули за паспортом? Це сором. Ви жінка чи ви монстр? Вибачте? Значить, Викинули за паспортом. Вона сама скаже, я скажу за паспортом. Значить, заставили е йти за паспортом задні 220 до 120. Це Після поміття. Оце буде на сайті самоврядної громади. Вам сором що ви приходите, рятуєте не людину, а цей заколот? Я окрім женщина, я, я громадянин України, почути. я власниця вашої уваги, які, України, які так ви. Де, ви, будь ласка, читайте Конституцію. Ви читайте Конституцію. мої там саме права прописані, де й ваші. Конституції, там Вы, же Ви попросіть, спросіть документ, що вона така. Да вот я пису, зараз це вот писульку У мене ціла папка документів, я покажу, коли в мене буде. Я ж вас прошу, спросіть. У вас є запрошення основанні преса. У мене є запрошення, мене мешканці запросили, як порядок. Спеціально запрошення на преса. Я, Промагану. Не, не, Промагану. Пресса. Пресса. я, я наняла право защиту. Потому что у меня... На каком основании пресса Ой, ся, на закрытом частном собрании? Берите руки. Я читаю удостоверение. Я, вам расскажу, я не забираю, я хочу просто почитать, и кто вы такая, какую вы представляете средства массовой информации. Правовые просьбы. Очень Почему? хорошо. А я я правовые... Правовые что же вы нарушаете правовые нормы граждан Украины? На закрытом собрании. Закрытие сбора будете проводить у себя в власти основания Конституции. Я понимаю, что вы отстоите свои права. Конституционные права я отстоюсь. Имею право на защиту. Как вы защищаете? Никто же вам не право на защиту. Иди, иди, иди. Иди, иди. Я в жизни не создавала ни одного Даже не могла пять лет, четыре года создать на Никольской спиртной, на Антон Собольском Она сыграла. Более того, как она проводила этот день, я не я был на одном Когда это было,

Я документы, 18. документы. Чего в 18-й статье не Дяденька, Нет документов, значит, я не дает. Документы? Я ознакомление. Вы держите, я сейчас не буду. я вам предъявил

Почему вы становитесь э, лечить? Я буду свідком планети. Ми разом прийшли, ми разом виходимо. Оргкомітет по встановленню конституційного устрою зареєстрований у річкам у всіх районах Ця добре. жіночка з Печерського району з два чоловіка з Деснянського району. Ми присутні там, де розкрадають національне багатство. і Ми фіксуємо національне а приватну власність. Це приватна власність. Розберіться, будь ласка, уже приватна власність. Якщо поліція приватна в чому власність? власність, яка поліція? В чому розберіться? поліція розберіться. Мені шкода, що ви дитина не розбирались, куди ви. Що ви працюєте, я зараз вам документи покажу і на вашу міліцію, і на вашу поліцію. Так, все домовились. Мені вона сказала, мама вам не шановні громадяни. Якщо ви хочете по справді розібратись в законі, я готова вам показати документи. Пожалуйста, читайте там, где все это право. Ну, я, я, ну... я живу в СББ. Я живу в домі СББ, пантро. 450 тысяч за два типа. Я месяца. вам не вірю, тому що ви не могли безвозмезно, то є даром, Как говорила, прийти, и тут еще что раз такого. Вы, а вы, не вы есть а интересы защищаете. Интерес, вот да? это помещение. Вот это вот интерес, это наше общее на помещение. Мы в доме живем, Сначала дома. Есть закон такой. Нету среду. закона, это наше личное. Я понимаю, это наше личное это собрание. Это, ну, вы ну почему вы лезете к нам в дом? Нам Потому что дом? на Востоке война. И завтра будут отбирать ваши. А вы знаете, что. Так, я работаю с атомцами, я знаю, что это война. такое. Я борюсь, выходит... я потому, я потому что там даже спичку поднести нельзя. Из вы не знаете, сладкий сыр в а? Еще раз, раз говорю, я вам такое. просто информацию даю. Не надо, никто не нуждается. Вы так нагло идете, так нельзя. Вы вызвали, понимаете, вы своим ну, настойчивостью вызвали. Вы ну, знаете, настойчивая состояние. такая, Нельзя. настойчивая. Потому это, что это я ваша, отвечаю за своих детей, это за свою ваша, страну. за ваша проблема. за свою... какая страна. Послушайте. Вы свою виллу почитайте. не получите. Да нету А я не, я не хочу не вам нет. этого. Я говорю сейчас, почитайте закон в отношении своего жилья. У но вас нет приватизации на вашу квартиру. Вы Просите, знаете. что О, и Все. Шкурный, не поверю. Ну не поверю. Да. Вы завтра ну, будете просить я, прощения я, у меня. Меня зовут Плотникова Инна. Вы завтра будете у меня как просить как прощения. Как Хорошо? Бежит, вы депутат. будете у меня просить... Задайте вопрос, где ваш технический я, паспорт на квартиру? Я, если есть. И привязан ли он к дому, который имеет технический паспорт, и вам и земля под домом не принадлежит? А вы что вы вы к, нам, к нам приехали луганские, говорят, Господи, помогите нам, у нас квартира, град попал и все, ни земли, ни квартиры. Пусть уже здесь остаются сами и делают себе этот Да, да, да. Все, извините. Так, подождите, пожалуйста. Не мы жизнь, не мы в Ленинском районе. Живем. Какими стадионами а пользуемся? А вы больше раз поставите и скажите, что это тоже наша страна. Повините, и пускайте. там уже знают. Там уже порядок навели. Уже инвентаризацию имущества проводят. Да не я. Вы будете наводить порядок у себя в квартире сначала, в документах, а потом будете выходить. У меня Европа. У меня Европа. Я, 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 представляю, представляю зарабатывать А он всех. В будет. Понимаете? <сосы> так, <сосы> она сейчас принесет паспорт, если вы <сосы> она... Я понимаете? Разрушу. Мы Это же можно проверить, понимаете? А он, предоставил паспорт свой. Девушка, простите, а он предоставил паспорт свой? Девушка, это молодой ну человек. Не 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 нет. Я, я вот сейчас просто я хочу... Приехать.

Людина. Немає, з не має Я нагляне було, вона була як свідок, вона розбороняла людей. А вона прийшла як лікар допомагати. Це лікар, це лікар. Вона представилась, назвала три. моя родная сестра, Луначарского. Да. А -а -а -а. Я не выйду. Я стесняюсь. Я, стесня. я сказала, что я возьму Я не выйду.